Здравия всем слушателям, подписчикам моего канала. С вами Виктор Максименков. И в этом видео я предлагаю разобрать такую тему, как игры богов. Дело в том, что именно в играх зашифровано все мироустройство и даже устройство самого человека, но эти высшие смыслы потеряны. В этом видео я предлагаю напомнить об этих высших смыслах и почему это так важно. Ну и начнем мы действительно с того бога, который стоит краеугольным камнем во всех этих играх, это бог Коляда. То есть после самой длинной ночи в году, Карачуна, то есть самый короткий день, самая длинная ночь, отсюда и название Карачун, на третий день солнцестояния рождается новое солнце. В этом году это 25-12, так начинается увеличиваться день, а ночь начинается уменьшаться. То есть у славян этот праздник называется в честь бога Коляды, Коляда, но я вам покажу, что это не просто так, это действительно игры богов такие, чтобы передать нам высшие смыслы. Почему это очень важно? Потому что в этот день начинается увеличиваться световой день. И почему его так очень все праздновали всегда усиленно, то есть самый великий праздник считается, один из 4. А потому что если день увеличивается, а ночь становится уменьшаться, значит у нас будет весна, значит будет возможность посадить и собрать урожай. Потому что если произойдет что-то другое, то жизнь на земле фактически погибнет. Не будет возможность просто собрать новый урожай. Вот и все. То есть все очень простой связки, и все зависит именно о продолжении жизни. То есть в легендах Коляда или Каледа еще высший славянский бог. Он управляет великими изменениями в жизни всех родов расы великой. То есть как раз он управляет тем, что придет весна и будет возможность посадить новый урожай и собрать его соответственно. Коляда является священным богом-покровителем для людей служивых и ратных, для землепашцев и жрецов. Он бог-покровитель и чертога ворона во сворожьем круге. То есть очень важный бог, то есть он даже является богом-покровителем определенного чертога. Соответственно, по легендам, оказывается, он явился на свет 8500 лет назад с великой миссией спасти все человечество от неминуемого духовного вырождения. Коляда начал учить людей, это было уже 3-е по счету божественное откровение. То есть Коляда послужил именно толчком для духовного возрождения, потому что я много раз говорил, физический мир без духовного развития, он мертв фактически. Он умирает и саморазрушается. Основной дар Коляды людям говорят о том, что в давние времена бог славян Коляда подарил людям календарь. То есть Коляды дар – это в современной интерпретации календарь. Чтобы им было удобнее планировать свои сезонные работы. И числится с тех пор славянский бог Коляда покровителей планов и планирования. В традициях Коляда помогает с планированием, получением прибыли и богатства, ну, соответственно, хорошего урожая. То есть, даря людям Коляды дар, календарь, Коляда поведал и о великом коло Сварога, дал понятие о дни и ночи Сварога. Собственно говоря, Коляда вывел человечество за пределы сиюминутности, дав простейшее понятие о движении времени, систему исчисления, так называемый Коляды дар, в современном мире календарь. То есть важнейшие основы заложил этот бог, но как их заложить так, чтобы человечество осталось воспоминания навсегда, и люди пользовались этим повсеместно. Я вам покажу, что это просто заложили в играх, которыми мы пользуемся повсеместно, ну и пришло время напомнить их высшие духовные смыслы. Ну а теперь переходим к рассмотрению вопроса по сути. Почему опять же название бога Колодар, Коляда? Потому что коло это круг. То есть своеобразный виртуальный круг накручивает Земля, это называется у нас сутки земные. Опять же, своеобразный круг мы получаем при вращении Земли вокруг Солнца, это один оборот, одна лето. Ну и, соответственно, есть сутки Сварога, то есть оборот всей Солнечной системы вокруг центра нашей галактики, то есть это 25 920 лет. Вот почему вот эти вот воображаемые круги, отсюда же и Коляда, кола отсюда. А дар это то же самое, что род. То есть просто А это фиксация движения Солнца на Земле, а О это на небесах. То есть фиксировали движение Солнца на Земле и на небесах. На Земле это А, на небесах это О. Ну, Солнце мы всегда видим в виде круга, опять же, того же самого. Именно отсюда вот такая вот игра слов. Колодар, Коляда, род, дар, то есть все совместно. Соответственно, мы вот это коло мы видим как уже те же небесные сферы, что над нами, мы видим в виде определенного круга, кола.
Вот он, этот Сварожий круг, или 16 чертогов славянских, на которые разделен тот Сварожий круг, который над нами. Там есть чертог Иколяды, как раз, одного из важнейших богов наших. Но опять же, я говорил, что всегда мы фиксируем движение на небесах Солнца и на Земле. Вот он, фиксация движения Солнца на небесах, вот эта синяя стрелочка, выделено самое нижнее положение, вот это и есть Коляда, то есть нижнее положение. После этого Солнце в наших широтах северных поднимается, и, соответственно, наступает у нас весна и лето. Поэтому это очень важно за этим следить, чтобы понимать, что все происходит так, как запланировано. Опять же, на небесах, я повторяю, мы фиксируем положение Солнца, ну и на Земле. На Земле мы фиксируем с помощью чего? Вот обратите внимание на синие стрелочки, с помощью кола. Кол, единица, она же палка. То есть вот этот кол, опять же от слова кола, дает определенный круг движения Солнца. И 25 числа, когда Солнце в минимальном положении, вот 22 декабря, грубо говоря, это третье положение, оно с 22-25 примерно в одинаковом. Вот эта третья цифра, это минимальное положение Солнца над горизонтом, соответственно, максимальная тень. Фиксируется при помощи кол. Кол, палка. Палка в землю. Все, больше ничего нет. То есть это фиксация на Земле. Отсюда получается как бы число А. А это единица, она же первоисточник всех алфавитов, азбук и так далее. Потому что это фиксация движения Солнца по Земле. Получается А и другие остальные символы. Опять же, эти символы других богов в том числе, потому что фиксация движения это числа, а за это управляет числа бог. То есть числа бог это единица, тень палка и 0, солнце день. Он же числотворец, так как единица и 0 есть в каждом целом числе. То есть все числа состоят из единиц и нулей. Тот же самый действительно программный код, которым мы пользуемся в наших компьютерах. Именно поэтому числа бог покровитель в течение времени у славян. То есть он универсальный, он был всегда и будет. Ну, в современном мире это все отобразилось. Если число бог числотворец, то теперь это стал святой Николай, то есть ноль и кол, свет нашего кола солнца. Он же числотворец, стал чудотворец. Ну, в принципе, все то же самое. И все это отобразилось действительно в настольных играх, потому что, ну как дать населению возможность запомнить вот эти все движения Солнца, Луны, лунные циклы, солнечные циклы. То есть нужно дать какие-то универсальные системы, которые люди бы использовали в повседневности и при необходимости использовали для получения календарных данных. Опять же, обращаем внимание на движение Земли и Солнца со стороны. Выглядит оно примерно вот так. То есть образуется своеобразный крест. Крест, почему? Опять же, основные события это 21 июня, 21 марта, 23 сентября и примерно там 21 декабря. То есть это основные праздники, когда происходят. Там же Карачунь, Ярила, там Купала, тут осеннее-весеннее равноденствие, то есть образуется определенный виртуальный крест. К этому кресту добавляется еще одна палочка, где максимальное расстояние до Солнца и минимальное расстояние до Солнца. Вот и всего лишь. Вы тоже ощущаете, что с возрастом или после сильных стрессов организм уже не восстанавливается за пару дней, как раньше. Знакомое чувство, когда простая простуда выбивает из колеи надолго, а сил становится все меньше. Я давно все понял. Ждать, пока иммунитет окончательно сдастся, не вариант. Его нужно поддерживать грамотно и по-настоящему. Именно поэтому я снова возвращаюсь к синтезиту иммуноактив. Я уже рассказывал, что это не просто очередная добавка с железом, это принципиально другой подход. Его основа – это особая синтезированная молекула, которая действует на причину слабости. Она помогает нашему собственному костному мозгу производить здоровые полноценные клетки крови. По сути, мы не подпитываем организм извне, а даем ему инструмент, чтобы он сам начал работать как задумано природой. И сейчас у вас есть отличный шанс протестировать его на себе. Мы договорились о специальной скидкой на Озон, где вы можете заказать синтезит иммуноактив, и быстрая гарантия от официального поставщика. Ссылка на заказ ждет вас в описании под видео. А вот главный бонус. По промокоду Виктор30 вы получите 30% скидку на весь ассортимент синтезит. Но не тяните, промокод будет действовать только до конца декабря. То есть из этого вытекает, что те кресты, которые вы видите на храмах, потому что они олицетворяют именно движение Земли вокруг Солнца. То есть в центре это Солнце.
А движение Земли — это уже вот эти основные наши праздники, которые мы празднуем. Если присмотреться к тем еще древним крестам, то мы там увидим определенные формы, которые до боли нам знакомы. А напоминают они нам карточную колоду, то есть трефы, пики, бубны, черви. Почему это происходит? Почему эти кресты как бы еще не уничтожены, они существуют, они с древности сохранились? Да потому что все просто. Коляда, колода, то есть колода карт, она создана для того, чтобы вы запомнили все вот эти перипетии, смены времен года и умели планировать свою жизнь и свои работы. То есть 4 масти — это времена года. То есть король, дама, валет, там месяца каждого периода получается. Понимаете, в чем суть? То есть и вы легко и просто можете это запомнить, потому что вы этим пользуетесь и можете пользоваться чуть ли не ежедневно, как говорится, просто в них играть. Вот эти 4 масти, 4 времени года там зашиты. Потом 4 короля и дамы — это 4 основных вот этих праздника. Коляда, Купала, осень, Ярила, Ярдана, Доля, Макаш, Леля. То есть вот эти короли и дамы. Но там же есть валеты и тузы. Да, есть валеты и тузы, потому что основных вообще праздников 16. То есть главное это 8, ну и дополнительно еще 8. 16. То есть опять же 4 туза, 4 валета добавляется. То есть 16 основных праздников в году. Вот они показаны, когда они происходят. Вот это звезда в полном развороте, а не просто главные праздники, если брать. То есть можете их прочитать, ознакомиться. То есть опять же зашиты главные праздники. Ну и это опять же перед нами Алатырь камень. То есть как бы Алатырь — это душа человека и душа Земли в принципе. То есть опять же душа Земли, которая получает основные энергии из Вселенной, от Солнца в первую очередь. Вот почему эти праздники для нас основные, и мы их обязаны праздновать, если хотим как бы получить энергию Вселенной и использовать ее на благо. То есть тогда, когда они происходят. Ну, соответственно, если продолжать с той же колодой карт, манипуляции, то 54 карты, опять же, это не просто так. То есть 52 карты – это 52 недели года. То есть 52 на 7 – это 364. А для того, чтобы добавить этот день, существует Джокер. Он такой темненький обычно в колоде. Почему? Тогда получается 365. Но есть же высокосный год, поэтому еще один Джокер, он как бы красненький. То есть высокосный год обозначает. Плюс второй Джокер на высокосный год 366 дней. Пожалуйста, вот они все. Вот она вся колода карт. Почему она именно такая? Ну, соответственно, опять же, хотел бы обратить ваше внимание, что Га — это земной путь. Тут Г получается при движении Солнца, при его фиксации. И А — это отображение этой фиксации на Земле. Вот Га — земной путь Солнца. Поэтому Га дать — это дать человеку его земной путь. Ну и так как это используются карты, то это максимум на 1 лето, ну на 1 сезон. Вот что такое гадать. Соответственно, есть игра Го. Это уже небесное движение, потому что это Солнце. В Го играет на прямоугольном поле. Это матрица 19 на 19. То есть тоже гигантская матрица. И она, соответственно, астрологи утверждают, что звездное небо и битву Земли и воды они видят на этой матрице. Но это на самом деле так и есть. То есть каждая матрица отвечает за определенные структуры, как они устроены, как они функционируют. Ну, например, те же 7 дней откуда взялись? 7 дней в неделе — это цикл первой луны Лели. И матрица 7 на 7, например, почему ее важно знать в первооснове, почему важно учить буквицу, она отвечает за нормальное функционирование мозга человека. А луна Леля, вы видели там на крестах, что я выше показывал, внизу есть такой полумесяц на крестах. Так вот это символ вот этой луны Лели, он на календарях древних такой, он не просто так. А как восстановить нормальную работу головного мозга, я показал в видео «Шишковидная железа. Центр сверхспособностей». Смотрите, читайте обязательно для всех и восстанавливайте нормальную работу своего головного мозга. Ну, а при чем тут 13 карт одной масти? А 13 это как раз основной цикл второй луны Фаты погибшей. Ее цикл был 13 дней. Отсюда фатальность, отсюда нелюбовь к числу 13, потому что 13 тысяч лет назад эта луна Фата была уничтожена в ходе войны на Земле. И осколки ее упали на Землю, привели к гигантской катастрофе. 90% жителей Земли погибло. И утонул континент Атлантида, континент Му. То есть произошла гигантская катастрофа. Жизнь на Земле практически закончилась. Отсюда этот негатив. Об этом тоже у меня есть видео, где я рассказал, где это произошло, где эти доказательства, что все это подтверждено, что это есть в древних календарях. То есть все давно подтверждено.
Ну и существует еще одно подтверждение, магический квадрат 8 на 8. Понятно, что никто в наше время не составлял, он существует от появления Фаты на нашей орбите, это больше 100 тысяч лет назад она появилась, кстати. И сумма этих рядов дает 260. То есть у Фаты было 20 основных циклов, 20 на 13, вот эти 260. А где мы видели 8 на 8 магический квадрат? В шахматах. В шахматах. Да. Двоичный байт состоит в основном из 8 двоичных цифр. То есть ДНК байта, именуемый кодон, содержит 3 символа. И так как каждый символ может иметь одно из 4 значений, кодон ДНК имеет 64 возможных значения, в отличие от 256 значений двоичного байта. То есть кодон ДНК и матрица 64 связаны напрямую. То есть это как раз принципы передачи генетической информации здесь зашиты у человека. Вот они справа показаны, как это производится. И там есть и триграммы, и вот эти все кислоты, ДНК, РНК. То есть они выходят именно из света, светового потока. Все эти символы, числа, принципы передачи генетической информации здесь заложены, зашиты. Ну, вы знаете, это как шахматы. Кстати, шахматы лучшая игра для развития, опять же, человеческого мозга. Просто имейте это в виду. Ну, а видео, где я показывал, что у нас в прошлом было 3 луны, Фата, Леля, месяц. В описании под видео найдете или в конечной заставках. То есть я, опять же, эту информацию проверил, доказал, что действительно, да, существуют древние календарные системы, на которых отображены как раз эти 3 луны. Они их знали, передавали с поколения в поколение. Вот это один из знаменитых дисков, где внизу это Леля. Вы часто можете ее на крестах внизу увидеть. Справа это Фата. Ну, в центре это месяц. По бокам это движение Солнца. Ну и основные созвездия. Опять же, это легендарный Змей Горыныч. Помните, 3 головы, 3 луны. 3 Мэ это мун, луны, горящих ночью. То есть Змей Горыныч трехголовый. Вот они, 3 легендарные луны. Об этом есть у меня отдельное видео. Перейдите, посмотрите. Ну вот, например, одна из малтынских пластин, где наука не поняла, что это за объект, потому что его сейчас на небесном небосводе просто нет. Вот эти 14 точек, это как раз есть легендарная Фата. Если умножить ее на цикл количества дней древности, и потом на 13 дней Фаты, то как раз получается ровно 388 циклов. Расхождение меньше 4 десятых цикла, а это где-то примерно меньше 1 часа за 14 лет. Так а представьте себе уровень человека, который на кости мамонта смог отобразить модель всей Солнечной системы, и сделал это он минимум 24 тысячи лет назад в Сибири. А потом, опять же, эта малтынская пластина стала основой для создания Эфесского диска. Опять же, благодаря малтынской пластине расшифровал. Перейдите, посмотрите это видео. Все это есть плейлист на главной странице канала, ну, древние календарные системы. А слева как раз 11 точек, это луна Леля расшифрован. То есть это 11 лет, почему в виде такого полумесяца. Это луна. А остальное это наши планеты. То есть представьте, 13 сантиметров косточки мамонта и на ней модель Солнечной системы 24 тысячи лет назад. Ну, какой был человек, дикий или нет, вопрос остается открытым. Может, дикие это сегодня человеки, а не те, что были. Кстати, обратите внимание, вот эти точечки, это не просто точечки. Это как раз древнейшая письменность славян, черты и резы. То есть, если черточка, ну, понятно, что это черточка. А рез это вырез. То есть, это может быть выпуклость, а скорее всего вырез. Вот эти вырезы и есть вот эти вот точечки. Вот мы видели 24 тысячи лет назад их. Ну, мы их видим и на современном домино. То есть, домино это понятно, что определенные ноты. То есть, это сокращение домино, то есть, определенные частоты. Сколько у нас доминошек? 28. А какое у нас полное строение Солнечной системы? Солнце плюс 27 земель. То есть, ровно 28. То есть, домино это определенные частоты, на которых находятся другие планеты. То есть, вот они, игры богов. Опять же, строение Солнечной системы зашито в игре домино. То есть я уже показывал и доказывал на древних календарях, что да, все эти планеты существуют. Наша система Ярилы Солнца, она имеет 27 земель плюс Солнце. Вот 28. Откуда это домино? То есть это содержится в древних легендах, мифах, сказках, которые вы тоже знаете. Ну и помните, повторение мать учения. Новая информация сразу не усваивается. Если вам понравится подобная тема, будем ее продолжать развивать.
Все ссылки на материалы в описании под видео. Переходите, знакомьтесь с праздниками, строением Солнечной системы, расшифровкой древних календарей, той же самого фесского диска. Все это есть, перейдите, ознакомьтесь. То есть это не просто так говорится. Но вы должны об этом знать и уже вспоминать, что действительно наши игры содержат высшие смыслы богов, которых можно и нужно использовать в нашем современном мире, чтобы становиться лучше и выполнять свою миссию на Земле. Ну, помните, повторение мать учения, но информация с первого раза никогда не усваивается. Смотрите видео столько раз, сколько нужно. Все ссылки на использованные материалы в описании под видео, кнопочку еще нажмите, все откроется, либо смотрите в конечных заставках к видео. Ну, не превращайтесь в четвертую обезьяну нашего времени, которая просто уткнулась в гаджет, ничего не видит и ничего не слышит. Напишите свой комментарий, поставьте лайк, подпишитесь на канал, поделитесь видео в социальных сетях, для того, чтобы здравомыслия стало больше, новые исследователи подключились к этому направлению, ну, больше информации на канале и в конечных заставках к видео. Также переходите на мой сайт, ссылка есть в первом закрепленном комментарии под каждым видео. Там размещены мои статьи, в том числе и запрещенные на других платформах. Плюс там же существует и магазин. Магазин существует для тех, кто хочет и может поддержать мою деятельность, для того, чтобы я ее и продолжал. Я же смогу вам содействовать в том, чтобы вы узнали свое предназначение по дате рождения, либо освоили силу живой воды, проводили измерения, которые помогут понимать, что вы едите, что пьете. Плюс получили лучшие натуральные витамины, именно Иван-чай. Плюс, опять же, сила живой воды – это водород и озон. Именно эти две структуры воды помогают нам сохранить здоровье и вылечиться от любых болезней, потому что они универсальны, подходят как одному человеку, как и всем членам семьи. И один раз купленные не требуют других расходников. Плюс, например, детектор электромагнитного излучения. Мы все живем в городах, а там огромное количество электромагнитных полей. И имея эти простые измерительные приборы, вы сможете не попадать под их влияние, а значит будете меньше болеть и дольше просто проживете без лекарств.